В эти выходные состоялось открытие реконструированного здания станции искусственного осеменения маточного поголовья крупного рогатого скота предприятия Сахаплемобъединения. Работы по ремонту здания шли последние 10 месяцев этого года. Как рассказал ЕСЯ директор предприятия, в недавнем прошлом глава Министерства сельского хозяйства Республики Степан Охлопков, последний ремонт проводился 13 лет назад. И в этом году новый ремонт не уступает московским и импортным меркам. Особенно в части удобства для главных героев станции – быков-производителей. Их сюда будут привозить из племенных хозяйств предприятия, а также из других регионов России. Условия практически идеальные. Должны здесь содержать 30 голов. И мы здесь чуть-чуть поменяли расстановку, поэтому здесь удобства очень хорошие, благоприятные. Я думаю, здесь станция – это сердцевина нашего племенного дела. Я хочу все-таки сказать, здесь достижение по племенному делу, конечно, будет наилучшее. У нас вышел указ президента нашей республики. Мы должны охватить от общего поголовья, маточного поголовья 70%. Это где-то выходит 55 тысяч голов. Я надеюсь, что выполним этот план. Как отметил нынешний министр сельского хозяйства Республики Александр Артемьев, правительство планирует вплотную заняться укреплением материально-технической базы Сахаплемобъединения. На 2016 год есть план ремонта банка хранения семени. В этом году предстоит провести ремонт и азотно-кислорододобывающей станции. По словам Александра Еремеевича, это позволит не только обеспечить предприятие собственным азотом, но и в перспективе реализовывать его медицинским и ветеринарным организациям. Думаю, что 2016 годом у нас основная работа должна завершиться. Хотелось бы, чтобы на должный уровень поднялся вопрос племенного дела, в том числе осеменения наших живности. На ремонт станции искусственного осеменения крупного рогатого скота было выделено порядка 13 миллионов рублей. Министр считает, что сумма небольшая, но должна себя окупить в перспективе. Я считаю, что без укрепления материально-технической базы поднять уровень осеменения, племенного дела на должный уровень будет очень трудно. Поэтому я как министр считаю, что мы обязаны это делать. Надежда Ефимова, Иван Тайтонов, Николай Необутов, ЕСЯ.